Субтитры посредила. Сейчас Ми підтримуємо грузинський народ в, їхній, в їхньому стремленні до волі, незалежності, судолюбивості, точно так само, як і український народ. Ми е, глибоко обурені, так само як і діями проросійських налаштованих і російських військ в Україні, так само точно так само. Виступили за цілісність і збереженість території грузинської держави. точно так само за везение э, в рядах украинской армии и других военных формуваниях заключают независимость Украины. В Грузии продолжается оккупация территории грузинских России. У них фаза миновала горячая, такая как у нас сейчас, но каждый день происходит то, что грузины называют ползучей оккупацией. А территория Грузии, которая называется в грузинском законодательстве Самочабла, ее Россия назвала, как у нас ДНР и ЛНР, назвала ее Южной Осетией. Это на самом деле фейковое название. И вот сейчас что происходит? Каждый, практически каждый день россияне отодвигают границу в Грузии. Действительно, реально ночью отодвигают просто вот физически кордоны. А, и сегодня в Тбилиси состоится митинг против вот этой ползучей оккупации. А, сегодня же в Киеве грузинская диаспора поддерживает и устраивает митинг и в Одессе. А, у нас на передовой воюют ребята из Грузии. И мы решили, у нас есть контакты хорошие с э, диаспорой, с грузинской и с Белись тоже. И мы сегодня тоже решили поддержать Грузию э, в ее борьбе против российской оккупации. Это наша общая беда, это наша общая война. Поэтому мы сегодня здесь строили такой флешмоб в поддержку грузинских наших братьев.